Здравствуйте, доброе утро. Итак, покупки. Нам понравился калач, поэтому я взяла еще один. Но, по-моему, он вчерашний. Это ничего страшного. Также я взяла свежий хлебушек. 25 рублей стоит. Он такой вот небольшой, очень ароматный. Пахнет так вкусно. Просто прелесть. Зашла в Ярче. Купила вот такой вот русский десерт. Это воздушный рис. 12 или 13 рублей. Семечки зеленый попугай. На семечках написано мытые, но все равно пальцы остаются такими грязноватыми. Сегодня у меня какая-то закупка вся по молочке больше. Пломбир 15%. 2 штуки в стаканчиках. Масло сливочное 72,5. Молоко у нас закончилось 2,5. Той же марки я все взяла. Вот с этой синей коровой. Указано, что изготовлено для сети магазинов Ярче. Производство любимое. Это Любинский молочно-консервный комбинат, где делают знаменитую любинскую сгущенку. И масло тоже делают они. Творог 5%. А вот творог уже делает алтайская буренка. Хороший творог у них. Пакетик кофе маме. 3 мандаринки. Не стала много брать. 3 картошки. Тоже 3. 3 магнитофона, 3 кинокамеры заграничных, 3 портсигара отечественных, куртка замшевая, 3 куртки. 2 луковицы. Лук репчатый. Хочу потушить капусту. Я вот себе такую вафельную трубочку, потому что она была по скидке. Вафельная трубочка с арахисовой пастой. Годен до завтра. Поэтому она и по скидке была. И, конечно, я взяла 2 самсы с курицей. Они еще горячие. Сейчас налью себе чаю и позавтракаю, потому что я еще не завтракала, только проснулась и сразу пошла в магазин. И вот такая была у меня сегодня небольшая закупка. Гора немытой посуды осталась. Ужас. И поскольку я уже затронула тему мытья посуды, чем мы моем посуду? Последние где-то, наверное, около года покупаем вот такое средство для мытья посуды. Синергетик Эко Алоэ Вера. Но я стараюсь брать Алоэ Вера. Очень хорошее качество. Хорошо пенится, надолго хватает. Руки не сушит. И мне очень понравилось. Поэтому я хочу вам тоже его порекомендовать. Особенно если идет по скидке. Его можно купить и в Пятерочке, и в Магните, и в Ярче. Когда бывает скидка, по приятной скидке можно купить за 99 рублей, за 100 рублей. А так он, по-моему, 140 или 149 рублей в продаже. Хорошее средство, надолго хватает, поэтому рекомендую. Всем спасибо за просмотр. До свидания. Слышите, как завывает? Это вот ветер у нас сегодня такой на улице. Вот такой у меня будет обед, завтрак-обед.
Потом попозже съем супчик. Всем спасибо за просмотр. До свидания.